Доброго дня, дорогие зрители! Вы на канале Печи Мельника, я его ведущий и основатель Мельниченко Игорь. Сегодня мы находимся в Эссентера Ван, что находится по дороге жизни, где в этом замечательном доме каркасники в 170 метров квадратных установили каминную топку от компании Астов и зашили ее в декоративный короб. Хочу пригласить вас туда и посмотреть на все это вживую. Вот мы находимся в доме, за мной расположился камин прямо в гостиной, совмещенной с кухней. Что самое интересное, камин располагается на втором свете, где его длина максимально высокая и виднеется немного дымоход. То есть это усеченный камин, по сути, с декоративно крашенным дымоходом диаметром 200-300. И перед тем, как я начну рассказывать о проекте и о самой каминной топке, предлагаю просто растопить. Топка, как всегда, у нас подовая, поэтому снизу мы укладываем более толстые дрова, сверху уже более тонкие дрова. Прежде чем растапливать камин, нам необходимо открыть заслонки на подачу воздуха под дверцей и на выход уходящих газов на шиберной заслонке на трубе. Закрываем дверцу не до самого конца, чтобы поток воздуха все еще заходил в топку и процесс горения прошел быстрее. Пока камин распаливается, предлагаю немного поговорить о самом проекте и как он был реализован. Заказчица к нам обратилась на этапе, когда дома вообще не было. То есть у нас был просто проект дома с расположением стен, с расположением лак, стропил. И нашему инженеру необходимо было отрисовать камин так, чтобы он впоследствии вписался в дом и в системы, которые проходят непосредственно через перекрытие. Это очень важный момент, потому что дымоход должен проходить через деревянные перекрытия с определенными отступами. И здесь они реализованы. Но до этого мы дойдем. Начнем с основания. Камин у нас располагается на уже готовом негорючем основании. Это плитка. Заказчица заранее уложила непосредственно пятно плитки вокруг камина. Пока еще везде нет плитки, потому что дом на этапе строительства, но здесь уже это уложено, реализовано. Это очень грамотный момент. Под плиткой у нас стяжка, под стяжкой теплый пол, а там дальше уже плита. Что касается камина. Камин у нас сам по себе невысокий, то есть его высота от дверцы до пола порядка 200 мм. Но заказчица хотела реализовать дровник под топкой, что, я считаю, очень красиво смотрится. И поэтому мы топку подняли на высоту 400 мм. За счет чего? Просто подложив кирпичи. То есть буквально 3 слоя кирпича позволили нам поднять топку на ту высоту, которая нам необходима, и при этом топка встала там, где нужно. Что касается конвекционного объема, то есть топка полностью зашита в конвекционный объем, это короб так называемый. Передняя лицевая часть выполнена из силиката кальция, а боковые сделаны из металлокаркаса с изоляцией фольгированной. Почему было принято такое решение? Передняя лицевая часть нагревается гораздо сильнее, чем боковины. И поэтому был использован более серьезный материал. Это материал последнего поколения, который выдерживает очень высокие температурные нагрузки, гипоаллергенный и при этом не разрушается при воздействии высоких температур. Поэтому кажется, что он выполнен из разных материалов, но это неспроста, это тоже определенное техническое решение. Идем дальше. Диаметр дымохода здесь 200 мм. Мы использовали аустенитную сталь 304 толщиной 0,8 мм. Это позволит каминной топке и дымоходу сосуществовать вместе очень долгий период. То есть гарантия на дымоход у нас 5 лет, на каминную топку тоже 5 лет. Общий срок службы всей этой системы, если использовать ее на постоянку, около 10-15 лет. Если использовать как декоративный, то камин отслужит весь срок службы самого дома. И не нужно будет менять ни дымоход, ни сам камин. Что касается дымохода. Если посмотрите внимательно, над топкой он покрашен в светлый цвет. И проходя через перекрытие, там выполнена полноценная разделка. То есть вытащена старая изоляция и на ее место уложена качественная изоляция классом NG, то есть не горючая. Далее мы выходим на кровлю. На кровлю также мы покрасили дымоход в цвет крыши. Это RAL 7024, серый цвет. И выполнили гидроизоляцию в нашем стиле. То есть использовали резиновый мастер-флэш увеличенного диаметра, чтобы одеть на 300-й диаметр трубы. И, соответственно, узел прохода кровли, который замерили идеально под угол крыши.
Далее заказчице нужно будет дополнительно поставить снегозадержание над кровлей, потому что дымоход буквально находится на краю кровли. Поэтому эту работу необходимо будет выполнить чуть позже. Прошло около 10 минут, у нас дровишки схватились, и предлагаю закрыть, чтобы не было такое интенсивное горение. Теперь поговорим немного о самой каминной топке. Каминная топка от компании Astov, это авторские топки 800 серии. Почему 800? Потому что ширина каминной топки ровно 800 мм. Кому интересно, высота 570 мм. Это топка с боковым открыванием и системой подового горения. У Astov уже давно нет топок с системой колосникового горения, то есть чтобы воздух подавался снизу, поэтому все их топки сейчас комплектуются именно подом и с подачей воздуха через очистку стекла. Что касается самой внутренней части футировки, она реализована шамотным кирпичом, который напилен непосредственно на производстве и уложен аккуратно. Это очень важно, потому что если просто уложить кирпичи такие, какие они есть изначально, выглядит не очень интересно. А запиленные, да еще и с фаской, вид совершенно другой. Да и эта футировка позволяет этим топкам увеличивать срок службы. То есть, если бы это была просто металлические пластины, их бы, скорее всего, повело из-за высоких температурных режимов, и топка бы вышла из строя гораздо быстрее. А так как она футирована шамотным кирпичом, российского, кстати, производства, то эта топка, первичный тепловой удар, берет на себя непосредственно сам шамот. А далее уже перейдет постепенно через остальные элементы топки. На топке есть единственная регулировка на подачу воздуха. С помощью нее можно регулировать горение на увеличение либо на уменьшение. Мы чуть позже это посмотрим, каким образом она тухнет либо возгорается. Сама возгорается именно изнутри. Что касается стекла, это стекло толщиной 4 мм. Оно по периметру, кстати, затемнено специальной краской, очень красиво смотрится. И тем самым вид более эстетичный. Что касается подачи воздуха. У этой топки есть две подачи воздуха. Это сверху на систему очистки стекла и снизу на подачу горения. И все же все эти подачи, они регулируются с помощью одной всего лишь заслонки. За счет подачи воздуха на стекло топки точнее, может не загрязняться очень долгий период. Но для того, чтобы это не происходило, необходимо правильно и грамотно ею пользоваться. То есть не переводить в режимы длительного горения сразу же, а хотя бы растопить печь около 50-60 минут, чтобы нагрелась футировка, чтобы нагрелась топка, дымоход, и тогда уже можно будет регулировать подачу воздуха на уменьшение, и тем самым стекло всегда останется чистым. У нас буквально сейчас вторая протопка с момента постройки камина, поэтому стекло сейчас очень чистое, и я думаю, не скоро оно еще закоптится. Прошло около 30 минут, как мы топим камин, и сейчас я хочу предложить вам немного поиграться регулировкой на подачу воздуха, чтобы понять, насколько можно менять интенсивность горения в ней. Давайте наполовину уменьшим подачу воздуха и посмотрим, что произойдет. Не знаю, слышно вам или не слышно, но интенсивность горения, гул даже, который вытягивал огонь, он был сильнее, сейчас он уменьшился. И видно, что интенсивность горения уменьшилась. За счет этого и языки пламени более медленно двигаются и играют. Давайте еще немного уменьшим, еще на сантиметр где-то, практически до самого конца. Кислорода в топочной камере все меньше и меньше, и огня тоже все меньше и меньше. Это режим длительного горения, так называемый режим тления. То есть каминные топки эти очень круто регулируются и переводятся в режимы длительного горения. Если уж заказчица купила бы эту топку для обогрева, а не для визуальной составляющей, то этот режим я назвал его ночным режимом, когда можно заложить около 20% от общего объема топки, и в таком режиме печка могла бы работать, наверное, порядка 6, а то и 7 часов. То есть всю ночь она бы отдавала тепло, режим поддержания температуры. Но так как это больше для эстетики, поэтому добавим немного огня, буквально на полсантиметра добавлю. Смотрите, как она начнет сама распаливаться за счет дополнительной подачи воздуха. Хочу поприветствовать Анастасию в кадре, это заказчица наша.
И здравствуйте, Анастасия. Здравствуйте, Игорь. Буквально пару слов о доме и о самом проекте. Скажите, пожалуйста, как вы пришли к тому, чтобы построить загородный дом? Идея пришла во время пандемии. В 2020 году, когда мы провели все лето на даче у друга, мы поняли, что нам нужен загородный дом. А деньги нашлись, потому что мы копили на путешествие в Австралию, но так как закрыли границы, мы решили эти деньги превратить в участок, а потом постепенно вырос наш дом. То есть вы купили сначала участок, а потом построили? Да, мы купили участок, а потом уже начали копить на дом и нашли застройщика, и потом уже решили, что в загородном доме должен быть камин. Камин. Вот. Скажите, как шли поиски по камину и как пришли к тому, что именно обратились к нам в итоге? Ну, я, как обычно, на просторах интернета перелопатила много информации, смотрела YouTube, спрашивала у знакомых, но меня покорили ваши ролики, если честно. Да ладно? Да, потому что я на них наткнулась в YouTube, посмотрела. Не зря снимаем. Не зря, абсолютно. Вот. Потом пообщалась с Максимом, с вашим менеджером, и на всех этапах мне очень понравилась порядочность, очень вежливо все. И всегда вы держали свое слово, этим вы меня и взяли. Спасибо большое. Почему именно такого типа камин? То есть зашитый, большой короб, большая каминная топка, а не печь-камин, либо что-то еще? Ну, на самом деле мы выбирали и думали про чугунную печку, вот такая, которая на ножках, там польская, как коза, что ли. Но потом муж сказал, что нет, это все не солидно, нужен такой достаточно монументальный камин. Но строить большой каменный, это и дорого, и так как у нас все-таки дача, я поняла, что это самый оптимальный вариант. Ну и она все-таки такая более технологичная, я так подумала, что это будет и красиво, и практично. По итогу понравилось, что получилось? Очень понравилось. И понравилась работа, и сам камин тоже очень понравился. Спасибо большое. Спасибо вам огромное. По итогу хотел бы выразить огромную благодарность заказчице за то, что выбрала нашу компанию для реализации ее камина, ее мечты, можно сказать. Также компании Astov за то, что работает с нами и делает такие хорошие топки на рынке России и, кстати, на рынке Европы они тоже работают. Всей нашей команде, монтажникам, инженеру, менеджеру, который общался непосредственно с заказчицей и предлагал идеи для реализации этого самого проекта. То есть вся команда молодцы, все сделали хорошо свою работу. Ну а если вы находитесь в Санкт-Петербурге, Ленинградской области, либо в Москве, либо в Московской области, обращайтесь, с радостью можем помочь в реализации именно вашего проекта. Спасибо.